Отпустили судно на воду, отправляемся на рыбалку. Первый запуск сейчас будет двигателя, откупил двигатель. Бэушный, ну он практически не использовался. Еще в том году я его приобрел, сейчас... Это двухтактный, да, Данил? Да, это двухтактный двигатель. Очень экономный двигатель. Mercury 3.3. Да, все, заводим двигатель, ребята. О, ебать, Отлично, ребята. отлично. Качество видно, Mercury, немец или что там. Едем, вот, посмотрите, красоты наши. Наши красоты. Сейчас передам Сережке. Уже борты. Все, едем за рыбой. Скоро Рыба нас еще встретимся.